Здравствуйте! Сегодня я хочу поделиться с вами своим опытом устройства электропроводки в доме. Зная основные принципы электромонтажных работ, вы сможете сами выполнить ее и сэкономить достаточную сумму денег. Основой всех последующих видов строительных работ после постройки стен и крыши или перед капитальным ремонтом есть правильный монтаж электропроводки. Для знатоков и профи электромонтажа это видео будет неинтересным, а для всех остальных любителей и самоучек я советую досмотреть его до конца. Постараюсь рассказать о самых основных принципах электромонтажа. При этом я не претендую на истину, не пытаюсь никого заставить делать так или иначе и ничего вам не навязываю. Все в ваших руках, и вы вправе сделать у себя дома электропроводку так, как вам понравится, засунув подальше ГОСТы и СНИПы. Тем более, что сделать ее своими руками несложно, но для этого нужно иметь необходимые знания и оборудование. Оборудование можно купить, а вот о необходимых знаниях я попытаюсь рассказать популярно. Первое – это схема проводки. В большинстве случаев схема электропроводки составляется хозяином строительства произвольно, проще говоря, от балды. И, как правило, тогда, когда над головой у него уже стоят мастера, пришедшие выполнять эту работу. Составление схемы выглядит следующим образом. С помощью мелка или кусочка кирпича на стенах рисуют места расположения розеток и выключателей. Выключатели возле дверей, а розетки по углам комнат. Знакома вам такая ситуация? Она в корне неверная. После окончания строительных работ розетки оказываются за мебелью, а выключатели за открытой дверью, что, согласитесь, не очень удобно. О качестве исполнения схемы электропроводки можно судить по количеству электрических удлинителей и тройников, применяемых в жилье после окончания строительных работ и сдачи объекта в эксплуатацию. Поэтому схему электропроводки с указанием места размещения розеток, выключателей и соединительных коробок нужно подготовить заранее. Также нужно рассчитать необходимую нагрузку, сечение провода и разделить потребителей на группы. Должно быть минимум 2 группы потребителей, то есть 2 контура. Один – это освещение и другой – это розетки. Лучше, если такие 2 контура будет иметь отдельно каждое помещение в доме. Кроме того, каждый мощный электроприбор, духовка, электроплита или бойлер должны иметь отдельное подключение со своим автоматом. Обязательно нужно согласовать эту схему с расположением помещения труб отопления, водопровода и газа, будущей расстановкой мебели и местом стационарных бытовых электроприборов. Запрещается ставить розетку ближе 50 см от различных труб. Розетка может располагаться на той высоте от пола, которая вам больше подходит. В большинстве случаев это 30-40 см от пола. Но обязательно учитывайте толщину стяжки и будущего покрытия пола. Если вы сомневаетесь, ставить здесь розетку или нет, ставьте. Лучше пусть будет лишняя розетка, чем ее не будет в необходимом месте. Ведь расстановка мебели в квартире может измениться в любой момент. А сейчас о требованиях к выключателям. Выключатель должен располагаться на расстоянии 90-95 см от пола и 15 см от дверного проема возле двери в комнату. И обязательно со стороны дверной ручки. Расположение выключателей должно быть таким, чтобы было понятно, какой выключатель за какой контур освещения отвечает. В выключенном положении у выключателя должна выступать верхняя часть, а во включенном – нижняя. 2 одноклавишные выключателя всегда будут лучше одного двухклавишного. Но это требование не относится к выключателям для люстры. Распределительный щит должен быть расположен в доступном сухом месте, желательно возле входной двери, на высоте не более чем 1,70 м от пола.
Ни в коем случае не в ванной или кладовой, тем более не в платяном шкафу. Возле него не должно быть никаких соединений санитарно-технических коммуникаций. Второе. Выбор провода. Провод должен иметь жилы с различным цветом изоляции, поэтому нужно брать весь провод одного производителя с одинаковой цветовой гаммой жил. Для проводки лучше всего использовать моножильный медный провод марки ВВГ, плоский, в двойной изоляции. Лучше с дополнительными буквами НГ, что означает негорючий. Обязательно покупайте провод с маркировкой проверенных и известных заводов-изготовителей. Требуйте при покупке сертификат качества на него у продавца. Не берите провод без маркировки, неизвестного происхождения, даже если он намного дешевле. Проводка в доме делается не на 1 год, и здесь нельзя экономить. Не используйте алюминиевые провода. При одинаковом сечении медный провод выдерживает мощность в 1,5 раза больше, чем алюминиевый. А при нынешнем наполнении жилища различной бытовой техникой это очень актуально. Кроме того, медный провод более долговечный, прочный, менее подвержен коррозии, чем алюминиевый. А сейчас внимание! Для капитальной проводки нельзя использовать многожильный мягкий провод марок ПВС, вот такой, он с двойной изоляцией круглый, и ШВВП, вот такой. Они используются в основном только для удлинителей. У такого провода сопротивление больше, а электропроводность ниже, чем у одножильного, поэтому он нагревается сильнее при нагрузке. Хотя он мягкий и его прокладывать при изготовлении проводки легче, чем и пользуются мастера-электромонтажники. Не используйте для устройства электропроводки в квартире или доме одновременно провода различных марок и из различных материалов. А сейчас еще раз попрошу внимания. Запомните одно из основных правил по подбору сечения провода. Чтобы провод не нагревался, 1 его квадрат или миллиметр квадратное сечение провода должен нести суммарный ток не более 9 ампер. То есть таким кабелем можно подключить приборы мощностью не более 2 киловатт. То есть 1 электрочайник. Исходя из этого должен применяться следующий кабель с сечением одной жилы в сочетании с соответствующими защитными автоматами. Для освещения 1,5 квадрата, автомат 10 ампер. Розетки в комнатах 2,5 квадрата, 16 ампер. Электродуховка 4 квадрата, автомат 25 ампер. Электроплита 6 квадратов, автомат 32 ампера. И еще одно. Если вы планируете ставить розетки с заземлением и у вас есть в наличии оборудованный по всем правилам контур заземления, тогда для розеток нужно использовать трехжильный медный кабель. Современные правила организации электропроводки требуют установки розеток только с заземлением. Но не ставьте розетки с заземлением, если проводка двухжильная, без провода заземления. Это может сбить с толку потребителя, и он может подумать, что розетка защищена заземлением и горько поплатиться за это. Третье. Выбор оборудования. При покупке розеток и выключателей обратите внимание на их качество и наличие маркировки о выдерживаемой мощности. Не покупайте очень дешевых и очень дорогих. Берите среднюю ценовую категорию. По моему мнению, разница в цене не покрывает разницу в качестве. Покупайте к ним установочные коробки, подрозетники соответствующего размера и качества. Все импортные розетки и выключатели предназначены для установочных коробок евростандарта диаметром 68 мм. Если планируете делать панельную планку из розеток и выключателей, тогда подрозетники должны иметь по бокам специальные выступы для соединения их между собой на определенном расстоянии. Автоматические выключатели и другое оборудование для распределительного щита покупайте только хорошо известных и проверенных брендов. Здесь деньги экономить не стоит.
Четвертое. Монтаж электропроводки, прокладка провода. В домах со стенами из дерева проводку делают только наружной. Если надо сделать внутреннюю, тогда только в металлической трубе. Розетки, выключатели и распределительные коробки в деревянном доме можно ставить только наружные. Если необходимо поставить внутренние, тогда также только в специальных установочных коробок для деревянных конструкций. Все места соединений проводов должны находиться только снаружи стен. В кирпичном доме проводка может быть как внутренней, так и наружной. Возле горючих конструкций из пластика или дерева для защиты провода используется металлический кабель-канал. Для защиты провода внутри стен используют пластмассовую гофру, а по готовым стенам снаружи пластмассовый короб. Для внутренней прокладки провода используют два способа. Первый на голый кирпич под штукатурку сверху по стенам. И второй с вырезанием канавки штробы в стене, куда помещается проводка. Такая процедура уже проводится по готовым стенам. Чтобы избежать повреждения провода при дальнейших работах, провод должен быть полностью утоплен в углубление штробы без выступов. Для вырезания штробы используют различное оборудование от болгарки с алмазным диском до перфоратора и специального штробореза. Особенно важно то, что по существующим стандартам провод должен прокладываться только вертикально и горизонтально и только с прямыми углами. Его нельзя прокладывать как попало по всему помещению. Вертикальные участки проводов не должны проходить ближе, чем на 10-15 см к углам помещения, а также оконным и дверным проемам. Провода прокладываются не пучком, их нельзя связывать вместе, а каждый должен быть отдельно, с расстоянием не менее 3 мм между ними. Потому что в пучке провода имеют меньше возможностей к теплоотдаче и могут перегреваться. Также не должно быть пересечения проводов между собой. Провод от каждой розетки или выключателя должен идти вертикально вверх к потолку, затем на расстоянии от 10 до 25 см от потолка, в зависимости от того, какой толщины будет потолок, штукатурка, натяжной, гипсокартонный. Ставится распределительная коробка и формируется горизонтально полу или потолку канал проводов. При необходимости горизонтальный участок можно проложить на потолке, под полом или горизонтально полу, но не ниже 10-25 см от уровня пола. Такие нормы существуют для того, чтобы после покрытия проводов облицовочными материалами вы в любой момент знали, где они проходят. Нарушение такой нормы может привести к повреждению проводки и трагическим последствиям. Если вы решите повесить, например, картину на стену или карниз на окно, то вы будете точно знать, что над розеткой или выключателем до потолка, а также на расстоянии от потолка около 10-25 см сверлить отверстие нельзя, а во всех других местах это можно сделать безопасно. В местах соединений розетка, коробка обязательно нужно оставить провод длиной не менее 25 см. Выбор элементов крепления провода к стене сегодня достаточно разнообразный. Одинарный провод наилучше укреплять с помощью вот такого крепления елочка. Оно имеет различные формы и размеры. Нужно просверлить отверстие в стене, лучше всего не в растворе, а в кирпиче, надеть эту елочку на провод и вставить в отверстие. Провод закреплен. Для монтажа металлического и пластикового рукава с проводом тоже существуют разнообразные крепления. При выводе проводов к распределительному щиту их нужно обязательно промаркировать, приклеить малярный скотч с указанием, куда именно идет этот провод. Пятое. Соединение проводов. Внимание! Важный момент. Провода, предназначенные для освещения и розеток с сечением от 1,5 до 2,5 квадратов, можно разрезать, соединять и делать от них ответвления. Провод же, предназначенный для питания электроплит,
проточных нагревателей, то есть для питания мощных электроприборов сечением от 4 мм квадратных и выше нельзя разрезать, соединять и делать ответвления. Этот провод должен быть цельным и идти напрямую от щита до прибора. Кроме того, на каждый такой прибор нужно ставить отдельный автомат в щите. Это правило ни в коем случае нельзя нарушать. Порядок соединения проводов в каждом случае отличается в зависимости от того, какие потребители подходят к каждой конкретной коробке. Но существует одно железное правило, которое тоже ни в коем случае нельзя нарушать. Внимание! На разрыв к автомату или выключателю должен подключаться провод с фазой, а не с нолем, чтобы при выключенном автомате или выключателе на прибор не шла фаза. Соединение проводов должно быть надежным, безопасным и долговечным. Простая скрутка запрещена правилами устройства электроустановок. Как бы не была она качественно сделана, со временем провода окисляются, контакт ослабевает, нагревается и может привести к возгоранию. Скрутка меди с алюминием тоже запрещена, потому что это гарантия огромных проблем в будущем. А сейчас о способах соединения проводов. Первый способ – это сварка проводов сварочным инвертором. Сначала делается скрутка, а затем ее конец соединяется сваркой. Но не у всех дома есть такой сварочный аппарат. Второй способ – это опрессовка. Специальные гильзы определенного размера продаются в магазине, надеваются на соединяемые провода и с помощью специальных пресс-клещей запрессовываются в гильзу. Но не у всех опять же есть такие клещи, а стоят самые простые из них около $20. Третий способ – это пайка. Скрутку проводов можно спаять при помощи паяльника мощностью минимально 100 Вт, добавив олова или припой. Главное не перегреть провода вместе с пайкой, чтобы не расплавилась изоляция. Этот способ более доступен в домашних условиях при, конечно, определенных навыках. После всех этих способов соединение проводов нужно заизолировать термоусадкой или изолентой. Все перечисленные виды соединений надежные, но они неразборные, трудоемкие и уже устарели. Кроме всего прочего, для их выполнения нужно наличие специального оборудования, а монтажники за такие соединения выставляют цену подороже. Поэтому здесь хочу сказать очень важное замечание. А именно, почему нет необходимости использовать в доме или квартире такие соединения проводов, как сварка, опрессовка или спайка. Потому что любой из современных самозажимных клемников производства фирмы Вага, а не китайских подделок, спокойно выдерживает ток, который используется в жилом помещении. Кроме того, для такого соединения не требуется никакого дополнительного инструмента и изоляции. Каждый может соединить провода с помощью клемника своими руками, а при необходимости можно легко изменить схему, ведь соединение с помощью клемников разборное. Опять попрошу внимания, это очень и очень важно. В современной электропроводке кабель сечением до 2,5 квадратов нужно соединять только с помощью клемных зажимов и использовать для них автоматы не выше 16 ампер. А кабель от 4 мм квадратных и выше, как вы помните, надеюсь, вообще нельзя соединять. Его нужно вести целым от распределительного щита к прибору. Шестое. Проверка выполненной электропроводки. Обязательно после проведенного электромонтажа нужно еще раз проверить правильность соединения и подключения всех проводов визуально. Можно проверить их и с помощью прибора. Для такой проверки есть в продаже специальные приборы, и это не тестер, но они стоят недешево. Поэтому покупать такой прибор для дома нет смысла. Легче сделать самостоятельную проверку, потратив лишний час или два. При выявлении ошибок, а такое бывает, нужно, конечно, их исправить. Седьмое. Сборка и установка распределительного щита. Главное, что должно быть в щите, это счетчик и автоматические выключатели. Один общий и несколько по группам потребителей.
Все остальное оборудование, УЗО, дифавтомат, реле напряжения и другое желательно поставить, чтобы обезопасить жизнь домочадцев и целостность подключенных электроприборов. Главный автомат нужен для того, чтобы обесточить всю квартиру одним движением. А диф-автомат нужен, чтобы сделать это же действие автоматически. Устройство защитного отключения УЗО срабатывает, если в сети, к которой оно подключено, появляется дифференциальный ток утечки, так называемый, когда повреждена изоляция, пробивает на корпус нагревательный ТЭН или другой элемент. При прикосновении человека к поврежденным проводам или неизолированным частям оборудования УЗО моментально отключит питание в сети. Запомните, что УЗО не защищает сеть от перегрузки и короткого замыкания. Вот поэтому УЗО всегда подключают последовательно с автоматом. Работают эти два устройства, так сказать, в паре. Одно защищает от утечек тока, другое от перегрузок и короткого замыкания. Если включить УЗО без автомата и соединить фазу и ноль, получив короткое замыкание, то УЗО не сработает, а проводка, если нет других устройств защиты, сгорит вместе с УЗО. Дифференциальный автомат – это уникальное устройство, совмещающее в себе автоматический выключатель и УЗО. То есть дифференциальный автомат способен защитить вашу проводку от коротких замыканий и перегрузок, а также от возникновения утечек тока. Рекомендуется устанавливать УЗО или диф-автомат на каждый бытовой прибор высокой мощности. Реле напряжения или УЗМ, устройство защиты многофункциональное, отключает электропитание при его выходе из установленного вами диапазона. Это реле устанавливают для защиты электроприборов, включенных в сеть от скачков напряжения в этой сети. Автоматический выключатель должен быть точно рассчитан на нагрузку. Здесь нужно применять правило, что лучше поставить автомат меньшей мощности, чем большей, чтобы раньше сработал автомат и отключил питание, чем перегрелся провод, случилось короткое замыкание и загорелась проводка. Запомните, что автомат защищает не подключенный к нему электроприбор, а только провод, который питает этот электроприбор от перегрева. О том, каким автоматом нужно защищать кабель и с каким сечением, я уже говорил выше. Главная ошибка здесь состоит в том, что люди стараются поставить автоматы с большей мощностью, из-за чего сгорает проводка и выгорают квартиры. Провод не греется, если к нему подключен прибор соответствующей мощности, поэтому ставить автомат по мощности выше от расчетной нет никакой необходимости. Автоматы есть различных категорий. Я не буду объяснять вам различия. Вам нужно только запомнить следующее. Для всех розеток в квартире нужно использовать автоматы с английской буквой B. Для освещения можно использовать автоматы категории B и C. Для всех остальных силовых приборов можно использовать автоматы категории C. И опять внимание, ни в коем случае нельзя ставить в квартире автоматы категории D. Они предназначены для мощных станков и электродвигателей с большими пусковыми токами. 8. Установка подрозетников. Место для установочной коробки в кирпичной или бетонной стене можно высверлить с помощью перфоратора со специальной насадкой-коронкой диаметром 70-75 мм. В подрозетник заводится необходимый кабель. Подрозетники устанавливаются после проведения всех необходимых отделочных работ со стенами. Устанавливаем подрозетник на стену с полной и готовой отделкой. Этот процесс простой. Отверстие для подрозетника в кирпичной или бетонной стене заполняется быстро застывающим раствором. Это может быть раствор строительного гипса. Затем подрозетник или распредкоробку нужно
вставить в отверстие, выровнять к поверхности стены и по горизонтали с помощью уровня, чтобы розетка не выступала из стены и не была перекошена в одну из сторон. В гипсокартоне отверстие для подрозетника вырезают специальной фрезой диаметром 68 мм и закрепляют с помощью боковых зажимов. 9. Монтаж розеток и выключателей. Здесь нет никаких особых премудростей. Нужно снять верхнюю крышку розетки или клавиши выключателя, подсоединить провода к клеммам, предварительно обрезав их на длину не более 10 см, уложить провода на дно подрозетника, вставить прибор в подрозетник до упора, закрепить шурупами прибор к подрозетнику и зажать до упора болты в нишах по бокам, которые прижимают к подрозетнику специальные лапки крепления. Затем установить крышку розетки или клавиши выключателя на место. Как это делается, вы можете посмотреть в видео по ссылке в описании под этим видео. После установки розеток, выключателей и щита подаем напряжение на электропроводку и проверяем правильность работы всех розеток, выключателей и автоматов. И последнее. Сделать электропроводку в доме можно самостоятельно своими руками, особенно человеку, который знает, что такое ноль и что такое фаза. Но здесь есть много различных нюансов, которые неправильно выполняют даже так называемые специалисты в этом вопросе. Например, при постройке дачи я только с 4-й попытки попал на нормального электромонтажника. Электромонтаж – это очень важный раздел работы, чтобы доверять его непрофессионалам. Если вы решили нанять электрика, поинтересуйтесь у него, как он планирует проводить работу и какой у него есть инструмент для этого. Настоящие электромонтажники имеют весь набор специального инструмента для проведения всех видов работ по устройству электропроводки. А если к вам пришли электрики, у которых один молоток на двоих и тот одолжен у соседа, тогда гоните их в шею. Спросите мастера, где он уже выполнял монтаж проводки, и поинтересуйтесь результатами у хозяина. Потому какой он сделает заказ на расходные материалы, можно понять о его квалификации и сделать выводы. После начала монтажа внимательно следите за его работой, исходя из рекомендаций, о которых я рассказал вам в этом видео. А если вы хотите сделать сами электропроводку, тоже руководствуйтесь этими правилами. Что не ясно, спрашивайте в комментариях, и у вас все получится. Помните, что успешное выполнение электромонтажа зависит от аккуратности, внимательности и соблюдения инструкций. Правильно подбирайте провода, мощность автоматов и пробуйте делать своими руками качественный электромонтаж. Спасибо за внимание и успехов вам в создании электропроводки в вашем доме.